Гутен Морган, меня зовут Дима Дикусар, и это рубрика Handy Хох. Специально для вас мы сегодня проведем а, разминку. Это не просто разминка, это разминка танцора. Мы начинаем со стоп, руки на пояс, плечики опускаем вниз, поехали. Делаем подъемы в шестой позиции нога. Для тех, кто не знает, шестая позиция, это вот ножки вот так. Поехали. И раз, два, три. Сделали. Теперь носочки мы разводим в стороны. Делаем это в первой позиции, пятки вместе Зажимаем а, ягодички, булочки сжимаем очень сильно Это очень важно Спинку вытягиваем и поехали вверх 8, 2, 3, 4 Самое главное упражнение и самое любимое упражнение у танцора Это ставим ногу на носочек рядышком и делаем круговые движения Тоже по 8-10 раз Это доставляет настоящему танцору истинное удовольствие Чем-то похоже на наркоз Дальше мы переходим к колени. Поднимаем ногу и делаем круговые движения, опять-таки, от себя. Поставили ногу на место. Другая нога, то же самое делаем. 8 кружочков, 10. Прокрутили. Поставили дальше. Берем колени ручками. Колен, по кругу делаем такие вот. Даже рисуем кружочек коленями делаем. Вот таких 8 круговых движений. 5, 6, 7, 8. После этого, вот на время тренировки, можно про колени не переживать вообще. Дальше. Спина. Это самое тормоопасное место, поэтому мы ножки в стороны, опускаемся очень ровненько, ровненько спинка, опускаемся вниз, держим угол 90 градусов, ручки через стороны, ведем вперед через стороны, нагрузка немножко увеличивается за счет того, что увеличивается рычаг, руки впереди, расслабляем спину, опускаемся вниз, здесь важно выдохнуть, можно покрутить попой немного, и медленно поднимаемся как кошки, поднимаемся от копчика через такую горбатую-горбатую, нетанцевальную, страшную спину. Выравниваемся. Это первый этап для разминки спины. Дальше мы делаем обычный наклон к левой ножке. Обнимаем ее нежно, опять-таки, наполняем любовью нежностью и лаской. Обнимаем ногу. Поднимаемся делаем то же самое с правой ножкой. Обнимаем ножку. Поднимаемся. И самое последнее, для, конечно, для таких маститых танцоров. Ноги вместе обнимаем полностью наши ножки. Пытаемся колени не сгибать. И целуем себе колени. В принципе, разминка танцора была сделана. Так вот танцоры каждое утро после завтрака танцора делают разминку танцора. Спасибо большое за внимание. С вами был Дима Дикусар. Вот. До новых встреч в эфире. Пока.